день, уважаемые жюри, уважаемые участники Стефановских чтений. Меня зовут Грановский Владислав. Для меня высокая честь представить вашему вниманию практическую работу на тему «Фальсификация истории Великой Отечественной войны в современном обществе». В последнее время многие пытаются переписать нашу историю. В каждой стране своя история одного и того же события. Искажение истории достигло ужасающих высот. Об этом не так давно и говорил сам президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Искажение исторического сознания, утрата исторической памяти – это факт, который уже нельзя не признать. Рушится связь времен, преемственность поколений. Явление это пагубно для нашей страны, которая ныне крайне нуждается в духовных и нравственных опорах, в традициях и ценностях, без которых нацию сплотить невозможно. Почему и как это произошло? Запад уже давно всячески пытается принизить роль СССР во Второй мировой войне. Например, 25 лет назад, когда в Вашингтоне праздновали 50-летие Победы, Россию не пригласили на это торжество, а просто американских граждан показывают, что около 40% не знали даже о том, что СССР воевал с Германией, а около 20% были убеждены, что Советский Союз воевал с Америкой на стороне Гитлера. Вот типичное искажение. Ставим на одну доску сталинский СССР и нацистскую Германию. Второе. Не освободили, а оккупировали страны Восточной Европы. Следующее. США сыграл основную роль в победе. Попытки пересмотров итогов Второй мировой войны проводятся на самом высоком уровне. 3 июля 2009 года Европарламент принял резолюцию о воссоединении разделенной Европы, по которой 23 августа, день подписания договора о ненападении между СССР и Германией, пакт Молотова-Риббентропа, предлагают считать днем памяти жертв нацизма и сталинизма. Таким образом, целью проекта было изучить наиизвестнейшие стороны фальсификации Великой Отечественной войны, найти ее главные направления, рассмотреть эту проблему с точки зрения стран Европы, СНГ, принимавших участие в войне. Перед исследованием мы предположили, что по сей день страны Запада и России имеют слишком разное видение общей истории, и в нынешних условиях невозможно предполагать, что их позиции сблизятся. Все-таки фальсификация истории тоже является элементом пропаганды холодной войны, которая, по всей видимости, продолжается. Для достижения цели работы нам потребуется решить следующие задачи. Обратите, пожалуйста, внимание на экран. Для этого мы изучили учебную, научную и публицистическую литературу, провели анализ источников, газетные и журнальные статьи и интернет-сайты по обозначению проблем. К преимуществам нашей работы можно отнести ее практическую значимость. Результаты исследований могут быть использованы при проведении уроков истории, тематических классных часов и уроков мужества. В процессе работы над проектом мы, опираясь на исторические факты, развеяли ряд самых известных на сегодняшний день исторических фальсификаций истории Великой Отечественной войны и Второй мировой войны. Первое. США сыграл основную роль в победе. Думаю, даже не на 3/4, а на 4/5. Вермахт и его союзников перемололи на Восточном фронте. Это неоспоримый факт, а в ту четверть, что официально числится за союзниками, ходят и те части вермахта, которые, отступая под натиском нашей армии, сдались американцам. Впрочем, не стоит и принижать роль США, как это делают у нас. Особенно это касается роли Ленд-Лиза и вклада американцев в войну против Японии. Здесь он, на наш взгляд, равнозначный. Хотя можно и спорить. Вот именно по этим позициям и искажалась, и искажается история Второй мировой войны. Кем, в какую сторону, нетрудно и догадаться. И все же историю Второй мировой войны искажают больше всего на Западе. И для этого даже не нужно быть уж очень сильно исторически подкованным, чтобы это вычислить. Второе искажение. Не освободили, а оккупировали страны Восточной Европы. Хорошо, не освободили, оккупировали. Но то, что большинство неосвобожденных спасли от реализации плана Осло, это факт, и даже более значимый. Ставим на одну доску сталинский СССР и нацистскую Германию. Это разные доски по всем признакам. Многие западные СМИ и псевдоисторики в отношении темы начала Второй мировой войны стремятся сосредоточить главное внимание на подписании договора о ненападении между Советским Союзом и Германией 29 августа 1939 года, так называемом пакте Молотова-Риббентропа. По этому поводу почти часовую лекцию о причинах начала Второй мировой войны с цитированием архивных документов прочитал на Комитете президент России Владимир Путин своим коллегам, отвечая на вопросы обозревателя российской газеты на большой пресс-конференции по резолюции Европарламента, приравнявшей советский режим к нацизму и фашизму. «Мы – наследники Советского Союза», напомнил российский лидер и зачитал строки из резолюции Европарламента. «И теперь они требуют от России прекратить усилия по пропаганде искажения исторических фактов? Но именно фашистская Германия напала на Польшу и СССР», подчеркнул президент, а польские власти вели с Гитлером беседы и преследовали корыстные цели.
В итоге, подставив свой народ под военную машину Германии и способствовав началу Второй мировой войны, такова правда. Она в исторических документах, а не в резолюции с явным антироссийским подтекстом. И то, что она появляется в преддверии 75-й годовщины победы над фашистской Германией, в разгром которой огромный вклад внес Советский Союз, отнюдь не случайно. В заключение выскажу свое субъективное, но весьма принципиальное мнение по проблеме фальсификации Великой Отечественной войны и по проблеме уроков, преподнесенную ею нам. Мы убеждены, что всем достойным сынам народов-победителей в этом страшнейшей войне необходимо в первую очередь уважать себя, своих славных предков, не позволять осквернять светлую память о войнах-освободителях, от фашизма. Нынешним людям нужно стараться изо всех сил не допускать искажения событий, а значит и унижения самих народов. Мы, граждане своей страны, должны сохранять свою историю, какая бы она ни была, горькая или страшная, помня о том, что победа в Великой Отечественной войне является достижением всех стран бывшего СССР. Настало время перестать стесняться говорить правду. Сейчас, когда из той войны делают идеологическое оружие против нашей страны, мы особенно заинтересованы в раскрытии всей этой правды. Победа в ней – предмет нашей гордости. Благодарю за внимание.